Внимание, внимание, к нам, к нам письмо из Киева пришло. Ой, другой, если добрый молодцы, добрый молодцы, да краснодевицы, ждет вас встреча Дня Великого, Дня Великого, праздника святого, в день 4 октября, отмечаемый Дня Учителя. Тебя дарили молодым, душа поет, и ярко то на шведек. Оставайтесь еще такой преподаватель, милый наш родной. Спасибо, большое! Здесь такого знаменательного дня. Повелеваю Макееву, Марию Николаевну. провозгласить не знаю, сияю силь. красная девица и добрый молодец. <связывается> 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 добрый день, дамы и господа. И сегодня год надо поднять? Группа Д-112. <связывается> <связывается> ну, ну, мы бы хотели поздравить вас. <связывается> ну и, конечно же, себя с посвящением студентов 100? Теперь спустя два месяца учебы, наконец-то с гордостью можем сказать «Я студент». Я студент. Себя. Что такое любовь? Это когда два человека делают все вместе. Любовь — это когда дети не отпускают маму на работу. Любовь — это искусство. Любовь — это то, что заставляет человека жить. Любовь — это чувство, которое ты испытываешь по отношению к, к родному для тебя человеку. Любовь — это такое чувство, наверное, его не объяснить, потому что... Это не объясняется словами. Просто это очень хорошее чувство. Любовь это хорошо друг другу. Любовь это смысл жизни. Любовь проявляется в любовном отношении ко всем людям, ко всему миру, к жизни. Любовь это есть весь мир. Любовь это есть вся жизнь. А любовь это что такое? Днем и ночью не знать покоя. Загораться легко, как порох. Отзываться на каждый шорох. Колодцам сухой пустыни никогда не солгать святыни, оставаться верным дому, все до капли отдать другому, до слезинки, до самой малой, до кровинки, до самой алой, не таясь, не боясь, открыто. Вот где золото душ закрыто. Любовь это для каждого человека то, в чем он видит свой смысл жизни. Дарите любовь. Под проливным дождем, под ярко-синим, жизнью измеченным зонтом промокли ноги, и закружилась голова. Спасибо небу за тебя, мы верим в любовь, крылатую верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь.